Последний выпускной экзамен, и это будет русская литература. У нас сегодня в комиссии член Заболонов э, Михаил Петрович, сейчас Михаил. Присаживайтесь, только присаживайтесь на воображаемый стул, у нас бедная школа. Что ж, дети, взяли ручки, листочки, время пошло. Иванов, ну не позволь меня перестать списывать. Сидоров, вы не руки из-под партии. Синицыны, что ты там делаешь? А не имею блютуз, ты что, типа? <laughs> а ну спрячь калькулятор. Я урок по литературе, ёлка. Уберите сразу. как молокольная. Дети вас уже боятся. Я сидела и устала. И перестаньте напоминать детям о том, что вы сидите! Ну что я могу сделать я не тупые, посмотрите, все конец он идет. Ну делайте что-нибудь. Что я сделаю? Ну вы не сидите. Ти, <реш> приехала. О, Вот три, три. <реш> <на> три. А <реш> я на главе, в чужой металлисту играет за честь колониста,

Тому в ящике лопли реку, удар в стянку, и в штанге крепятся медалист меняет реку на дна. Хрущ! Гра Ну-ну! А то ж медалист нато на улице! Ну-ну-ну! Почти как раз у меня М-м-м... <рикул> гора. <и сосок>, да? <свят> Умирал второй дед. <лет. свят> Но ну, это который папа Симбы. <свят> Он подозвал Симбу к себе и щипнул ему на уши на следующий степень. «Вот сейчас я умру и заплачу с заплачивать деньги. Все, кто у кинотеатра. Друзья мои, напомните же свои бокалы генералкой Банакова, у кого есть такая возможность. Это волк который рубит бабло на человеческих эмоциях.